Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Служба безопасности предотвратила теракт в центре Киева. Об этом заявил советник главы ведомства Маркин Любкивский. Взрывное устройство обнаружили 17 декабря в сумке жительницы Луганска, которая передвигалась между театром Ивана Франко и Майданом независимости. Масса взрывчатого вещества в сумке составляла 3 килограмма в тротиловом эквиваленте. Если бы взрывное устройство сработало, то диаметр разлета осколков составил бы 500 метров. Могли быть массовые жертвы, отметил Любкивский. Гражданку задержали по подозрению в покушении на совершение теракта. Сегодня суд определит меру пресечения для нее. СБУ инициирует создание национального трибунала. Речь идет об отдельной судебной палате при Верховном суде Украины, которая будет расследовать преступления против человечности. Об этом заявил глава службы безопасности Валентин Наливайченко. По его словам, соответствующий законопроект будет внесен на рассмотрение парламента уже на следующей неделе. В его разработке участвовали международные эксперты и юристы ведомства. Наливайченко считает, что создание на законодательном уровне национального трибунала будет способствовать скорейшему установлению истинно и поможет в бескомпромиссной борьбе с бывшими высокопоставленными чиновниками, в том числе и теми, кто давал команды расстреливать майдан, кто совершал другие преступления против человечности. Генпрокуратура Украины объединила все преступления, совершенные беглым экс-президентом Виктором Януковичем и его окружением в одно производство. Такое решение было принято после консультации с юристами и родственниками Героев Небесной Сотни. Об этом рассказал генпрокурор Виталий Ярема в эфире одного из телеканалов. Действия фигурантов квалифицируются как государственная измена и создание преступной организации с целью захвата власти и обогащения за счет украинцев. Производство охватывает преступления с 2010 года и до убийства демонстрантов 20 февраля этого года. Виталий Ярема отметил, что если не удастся привести экс-президента в Украину, его осудят заочно. Президент США Барак Обама подписал принятый Конгрессом акт о поддержке свободы Украины. Данный документ предусматривает возможность предоставления нашей стране различных видов оружия, в частности противотанковых орудий, радарных систем для борьбы с артиллерией, беспилотных летательных аппаратов и защищенных средств связи. Кроме того, Штаты помогут в обучении украинских военных. На указанные цели выделяется 350 миллионов долларов. Эти средства могут быть использованы до конца 2017 года. Хотя акт о поддержке свободы Украины предусматривает возможность введения новых ограничений против России, в Белом доме заявили, что в ближайшее время санкционную политику пересматривать не будут. Подписание этого закона не означает изменения санкционной политики администрации. Мы тщательно настроили ее в соответствии с событиями в Украине и скоординировались с нашими союзниками и партнерами в Европе. В ближайшее время администрация не намерена ужесточать санкции, хотя закон дает ей дополнительные полномочия. Они могут быть использованы, если того потребуют обстоятельства. Мы внимательно следим за развитием ситуации в Украине и можем в любой момент ужесточить или ослабить. Ограничения в зависимости от действий России. Украине необходимо изменить мобилизационную политику. Об этом в интервью СМИ заявил секретарь СНБО Александр Турчинов. По его словам, речь идет не только о призыве на службу. Это комплексное задание, которое подразумевает также мобилизацию экономического потенциала и материальных ресурсов. Поэтому власть должна обеспечить формирование оборонного бюджета страны. Александр Турчинов сообщил, что в следующем году планируется совершить ротацию военных, призванных в 2014 Поэтому в стране нужно создать мощный резерв несколько сотен тысяч человек, которые смогут в случае необходимости встать в строй в течение суток. Действующая же армия должна перейти на контрактную основу. При этом власти следует увеличить денежное обеспечение военнослужащих и усилить их социальные гарантии. Ну а в Кремле готовятся сорвать четвертый этап мобилизации в Украине. По данным группы информационного сопротивления, для этого российские ГРУ и ФСБ получили задание провести масштабную дезинформационную операцию. К ней подключат и информационные структуры террористов, действующих на Донбассе. В рамках кампании будут стараться навязать военнослужащим мнение о том, что на востоке Украины не террористы, а народно-освободительное движение. Что украинские военные находятся в невыносимых бытовых условиях и используются властью в качестве в качестве пушечного мяса. Действовать российские пропагандисты собираются через социальные сети и некоторые украинские СМИ, а в качестве оружия использовать видео и аудиоматериалы псевдосвидетельства очевидцев и якобы достоверные журналистские расследования. Дата заседания контактной группы в Минске пока не определена. Об этом накануне заявил спикер АТО Андрей Лысенко. По его словам, сейчас проводятся переговоры, чтобы согласовать организационные вопросы. Как и прежде, режима тишины придерживаются только украинские военные. На провокации незаконных вооруженных формирований не отвечают. Потери среди наших бойцов уточняются. В течение четверга террористы несколько раз нарушили перемирие. В районе Донецкого аэропорта работал снайпер. Также были обстреляны наши позиции в районе Фрунзе. Ситуация в зоне АТО остается напряженной. Начиная с 18.20 и до 0.35, террористы со стрелкового оружия обстреляли наших военных в районе населенных пунктов Майорск, Редкодуб, Чернухина, Новогригорьевка, а в районе Счастья применили гранатомет. Но террористы в Донецкой области продолжают передислокацию. В Петровском районе Донецка банда Захарченко вытесняют другие террористические формирования. Те либо переходят в подчинение Захарченко, либо оставляют Донецк. По этой причине в сторону Шахтерска выдвинулись российские казаки. Южнее Донецка перегруппировывается подразделения российских наемников. На переднем крае остаются местные террористы, которые с целью провокации обстреливают украинских бойцов. В Никишина, Донецкой области, а также в районе Чернухи на станице Луганской в городе Счастье на Луганщине боевики обстреливают позиции украинских войск и стрелкового оружия, эпизодически из минометов и гранатометов. Вдоль линии соприкосновения в районе станицы Луганской и Счастье российские наемники располагают и маскируют свои подразделения и огневые средства. Премьер-министр Украины Арсений Яценюк поручил отправить очередную партию гуманитарной помощи на Донбасс. Подготовку груза должен обеспечить министр регионального развития строительства ЖКХ Геннадий Зубко. Мирным жителям восточных областей Украины отправят продукты питания и предметы первой необходимости. Министр внутренних дел Сановаков должен обеспечить сопровождение и безопасность гуманитарных грузов от благотворительных организаций Украины. Ну а в Харьковскую область прибыли 33 машины с польской гуманитарной помощью для переселенцев из зоны АТО. Об этом говорится в сообщении пресс-службы облгосадминистрации. Всего доставили 150 тонн груза. А это продукты питания, одежду, лекарства и предметы быта общей суммы в 1 миллион долларов. Распределение гуманитарки пройдет под контролем генерального консула Польши в Харькове Станислава Лукасика. Уже сегодня часть груза доставят переселенцам, а другую завезут на склады. Так, в бывший детский лагерь «Ромашка», где проживают некоторые временные переселенцы, отправили две машины с гуманитаркой. Минфин поручил госказначеству перечислить бюджету столицы 8 миллионов 700 тысяч гривен на зарплату работникам Киев Пастранса. Киевский мэр Виталий Кличко отметил, что значительная задолженность образовалась из-за того, что правительство не возместило предприятию компенсацию на перевозку льготников. На это в госбюджете предусмотрено 236 миллионов гривен субвенций. Пока перечислено около 225 миллионов. Напомню, накануне в связи с сотрудников Киев Пастранса. На маршруты не вышли трамваи от трех депо. Ну а до 29 декабря предприятие намерено погасить 80 миллионов задолженности по зарплате за октябрь и ноябрь. Совет ЕС утвердил новые санкции в отношении оккупированного Крыма и Севастополя. Европейцам и европейским компаниям запрещается создавать, приобретать или расширять на полуострове предприятия или недвижимость. Вне закона и кредитования организаций, действующих в Крыму. Кроме того, запрещается продавать туда ряд товаров и технологий, которые могут применяться на транспорте, в телекоммуникации, энергетике, для разработки и добычи нефти, газа и минеральных ресурсов. Ограничения коснулись и сферы туризма. Так, всем Судам под флагом стран ЕС запрещено заходить или вставать на стоянку в портах полуострова. Новые санкции начинают действовать с завтрашнего дня. Из-за стремительной девальвации рубля и санкции из России бегут инвесторы. Только с начала недели с Федерации вывели почти 400 миллионов долларов. Отток денег продолжается уже пятую неделю подряд. Центробанк России прогнозирует, что в текущем году из страны выведут 130 миллиардов долларов. Тем временем российские власти продолжают лихорадочно принимать меры для поддержки слабеющего рубля. Минфин решил продать из валютных остатков бюджета 7 миллиардов долларов. С начала недели Банк России продал для поддержки рубля более 10 миллиардов долларов. Но российские банки подводят итоги стремительной девальвации рубля и паники среди населения. Государственный Сбербанк сильнее всего пострадал от набега вкладчиков. Идет массовое изъятие денег с карты счетов. В банкоматах периодически заканчиваются купюры. За неделю Сбербанк потерял до пятой части средств населения. Самая распространенная операция сейчас это снятие рублей с депозита и конвертация их в валюту. Чтобы хоть как-то остановить отток клиентов, Сбербанк повысил ставки по вкладам. На этом у меня вся информация до встречи уже меньше, чем через час.